Сказка эта не легенда древняя. Иисус Христос был вознесен во крест. Это чай или что? Вот это вот еще можно сказать. Мед там, да. И в третий день просто как чай. Он воскрес. Поистину воскрес. И легче дышится. Воскрес. Нам говорит ребенок взгляд. Поистину на спине птичьим слышится. Поистину воскрес. Цветы твердят. И в стакан сегодня праздник ближнего и дальнего. Услышит запад сводами небес. Горячие приветствия пасхальные. Христос воскрес! Воистину воскрес! Воистину воскрес! И легче дышится. Воскрес! Нам говорит ребенка взгляд. Воистину нам пленит и чем слышится. Воистину воскрес! Вы вместе с нами радуйтесь. Воистину воскрес он и для нас. Тем более, что если теплый. Воистину воскрес, легче дышится. Воскрес, нам говорит ребенка взгляд. Воистину в отмене птичьим слышится. Воистину воскрес цветы дня. Воистину воскрес и легче дышится. Воскрес нам будет ребенка взгляд. Воистину отмене птичьим слышится. Воистину воскрес цветы твердя. Аллилуйя. Есть тебе город, чудный город света, там, где болезни и печали нету, там живут святые, там играют гусли. Воспевая славу Господу Иисусу. Болезни там нет, не гаснет там свет. Иерусалим, там вечно живут, там песни поют. Иерусалим, там город живых, там город святых. Иерусалим, я стремлюсь, с тобой я сольюсь, Иерусалим. Золото, да? Город тот прекрасный, лишь слабее Иерусалим. Вечно буду счастлив, жизнь мою преобразить. Здесь зимой долине, чтобы мне покой найти в Иерусалиме. Громче поем! Болезни там нет, не гаснет там свет. Иерусалим! Там вечно живут, там песни поют. Иерусалим! Иерусалим! Там город живых, там
сердцами. Мои сестры, да мы будем вместе воспевать Иисусу радостные песни. Так давайте ж на земле вместе славить Бога, чтобы не стало нам в небеса дорога. Болезни там нет, и гасли там свет, ты Иерусалим, ты Иерусалим. Там вечно живут, там песни поют, ты Иерусалим, ты Иерусалим. Там город живых, там город святых, и Иерусалим. Тебе я стремлюсь, с тобой я сольюсь, Иерусалим. Болезни там нет, не гаснет там свет, Иерусалим, Иерусалим. Там вечно живут, там песни поют, Иерусалим, Иерусалим. Там город живых, там город святых, Иерусалим. Тебе я стремлюсь, с тобой я сольюсь, Иерусалим. Иерусалим. Мир Иерусалиму. Еще раз да, у нас много чего есть еще. Давай, Русь-то святая, давай. А это просили, вот точно была, когда делают дети ошибки. Да. А где-то написано, Сереж. Когда делают дети ошибки. Найди. Телефон. Трудно в них узнавать нам себя. Дети ошибки. Трудно в них узнавать нам себя. И тут не избежит нашей улыбки. Осознание вины — это я. Наша радость и счастье — дети. А порой они скорбь и беда. И родители будут в ответе. За детей перед Богом всегда. Наша радость и счастье — дети, а порой они скорбь и беда. И родители будут в ответе за детей перед Богом всегда. Будем за детей плакать. Да. Ну, не помню. За детей будем плакать. Постоянно в молитвах нести. Это мы поем горько их чаши, грехов и наших, и нашей любви. Наша радость и счастье, дети, а порой они скорбь и беда. И родители будут в ответе за детей перед Богом всегда. Наша радость и счастье, дети, а порой они скорбь и беда. И родители будут в ответе за детей перед Богом всегда. Кормушка сказала, зеленской ясли, ее положили младенца. Качалась ночь, и же звезды угасли, укрывшись за ней полотенцем. Младенец родился легко и вифлее, но в демонах все времена. И щели безвестные, чудные дымни, ночи земные рамена. Младенец лежит перед нами повинный, обласканной матерью девой. И страхи один разворачивал свитки, и все истолковывал в лево. То
камень уже не рукой отрывал, стены, что шире небес. И рушились троны, гибли валы, победный воздвигнулся крест. Младенец родился, ликуй Вифлеем, дом хлеба на все времена. Пещера безвестная, чудный Эдем, в ней точи сильны рамена. Слово мне нравится. Где-то есть, когда родину бросит, я Мавицким ушла на имень. Лучшей депешей зовет всех Иосиф. Хлеб жизни родился, аминь. Младенец родился, ликуй Вифлеем, дом хлеба на все времена. Пещера безвестная, чудный Эдем, в ней тотчи сильны рамена. Младенец родился, ликуй Вифлеем, дом хлеба на все времена. Пещера безвестная, чудный Эдем, в ней тотчи сильны рамена. Потом это будет в далеком потом, и новые эры, и храмы. Кажется, с бессловесным скотом Египет и смертные раны. Пока только ангелы знают об этом, и частью сказать пастухи. Потом будут гимны восторги поэтов о том, что прощает грехи. Младенец родился, ликуй Вифлеем, дом хлеба на все времена. Пещера безвестная, чудный Эдем, в ней тотчи сильны рамена. И стихи, а песня. Спаси Христоса, прости, Канович. А так написалось, даже не думал. Вам такие, зари полотенцем укрывшись, вообще такие эпитеты, да? Сравнение. Да, ой, красота вообще. И так и никто еще до этого не добрался из безбожников. Они только рушатся все на младенцы. Сколько? Вот сейчас опять Марина подала Игнатию Тихоновичу Владимировскую премию стихи его. И опять не приняли. Новое нашли, что у него слишком давно изданы. 10 лет назад. Я говорю, чувствовал присутствие Духа Святого. Она ж такое никогда не скажет, Никас. Я не слышала никогда. Может быть, когда-нибудь скажет. Да, ну, это они могут. Ну, интересно, он правда чувствует тут или нет? Конечно. Слава Богу. Конечно, чувствует. Вот так, чтобы... другое место вот в новостях нашего Кирилла показывает, самая южная точка. Там храм маленький такой, он приехал к этим нефтяникам, или кто они там. Кстати, этот храм построен у нас на Алтае, из кедра кожи алтайского. Нет, ну что, он там сказал, как, это, говорит, место, говорит, не требует проповеди, тут говорить.